там вообще некуда зайти следующим. Игорь, вон там проходи, там есть. Поскольку сегодня последняя возможность пообщаться с мэтром. Поскольку сегодня предпоследняя встреча, возможность пообщаться с мэтром, я прошу вас, старайтесь. Так, ну что такое, откройте двери пока, а то там люди придут и будут думать, что у нас все закрыто и все. А может быть, им именно и надо было попасть на это, а мы же, ах. Так, секунду. Да. Теперь на самом деле то же самое. Да. Вот нарисованная. Там твоя более новая, поэтому не СБМ. Как вы все помните, вчера мы разговаривали с Бенуа Сакалем, комиксистом. А сегодня наша встреча посвящена компьютерным играм. И в первую очередь все знаете чему. Итак, приветствуем Бенуа Сакаль. Добрый день. Так, работает? Работает, здесь, пожалуйста. Так, кажется, что-то тут. Богдан, по-моему, вроде работает, но не говорит. Звук нет. Ну, вроде пока так слышно. Давайте так пока начнем. Сейчас может что-то поправится. Слышно? Окей. У нас малыша и пьем. Bon, écoutez, je vous remercie d'être venus si nombreux cet après-midi. Donc, hier on parlait de bande dessinée, donc aujourd'hui c'est plutôt l'aspect vidéo de mon travail dont il s'agit. Pourquoi j'ai fait du jeu vidéo? J'ai donc commencé à la fin des années 70 à faire de la bande dessinée, et puis petit à petit la technologie de mon métier a évolué. On a commencé d'abord à faire les journaux avec des ordinateurs, et puis on a poursuivi en commençant à faire nos bandes dessinées sur des ordinateurs. D'abord en les colorisant, et puis après en faisant des petits traits autour, toujours sur ordinateur. Et c'est cette évolution de la technologie qui, moi, m'a intéressé, parce que j'étais naturellement intéressé par tout ce qui était ordinateur et numérique, qui m'a orienté petit à petit vers le jeu vidéo. J'avais à l'époque été très influencé par des jeux comme lui, qui me paraissaient les jeux les plus intéressants à l'époque, et j'ai voulu faire la même chose. Voilà, c'est fait. Voilà. Так, все хорошо, вроде наладилось. Во-первых, спасибо всем, что вы сегодня выбрали время прийти на нашу встречу в таком большом количестве. Вчера вот мы встречались в этом же зале и говорили в основном о моей комиксной деятельности. Сегодня мы будем больше говорить о компьютерных играх. Но сначала, я думаю, всем интересно, почему, собственно говоря, я переключился с работы над комиксами на работу над компьютерными играми. Все на самом деле очень просто, потому что связано это с тем, что вообще в любую издательскую деятельность, творческую деятельность все больше и больше стал внедряться именно компьютер. Сначала на компьютере начали набирать газеты, потом постепенно эта индустрия комикса тоже стала перемещаться. Сначала художники использовали компьютер только для того, чтобы раскрашивать, затем начали рисовать уже с помощью графических приспособлений. А я естественным образом всегда очень интересовался всем, что связано с компьютерной техникой, поэтому я тоже начал использовать все эти приспособления и возможности. Чем больше они стали внедряться в мою комиксную творческую деятельность, тем больше меня стали интересовать именно чисто компьютерные возможности. И так постепенно, потихоньку начал смещать все больше и больше акцент своей деятельности именно на рисование, связанное с цифровыми
приложениями. Вот так я и пришел к работе над компьютерными играми. Et donc c'était dans les années 90, tous les éditeurs d'images français, tous les éditeurs de bande dessinée, mais de livres d'art, d'encyclopédies, voulaient faire non pas du jeu vidéo, mais du CD-ROM. À l'époque, on appelait ça du CD-ROM multimédia, et tout le monde voulait faire migrer petit à petit son fonds d'édition vers le numérique. Et c'est dans cette ambiance générale plutôt favorable au numérique que moi j'ai proposé à mon éditeur de bande dessinée de s'intéresser aux jeux vidéo et de faire du jeu vidéo d'aventure, comme on appelait à l'époque, parce que ça me paraissait l'aspect du jeu vidéo le plus proche de la bande dessinée, dans la mesure où, comme celle-ci, le jeu de vidéo d'aventure raconte une histoire avec un début, un milieu, une fin, et simplement on y ajoute cette part d'interactivité, de déambulation et d'immersion dans le décor qui n'était pas propre à la bande dessinée. Ce qui m'intéressait, c'est justement de pouvoir proposer à ce qui était mon lecteur avant et qui est devenu mon joueur, d'aller dans l'envers des décors, aller fouiller un petit peu dans les coins, de voir d'autres aspects de ce qu'on lui propose généralement dans une image. Тут важно еще поговорить о том времени, когда произошел вот этот мой постепенный переход из художника комиксов в художника и разработчика компьютерных игр. Начал рисовать комиксы где-то в конце 70-х годов, а ближе к середине 80-х все, что так или иначе было связано с цифрой и с компьютерами, стало чрезвычайно популярным. Практически все французские издатели, которые так или иначе были связаны с картинками, с изображением, им было очень интересно и любопытно дублировать свои издания именно в цифре, на дисках, и сопровождать книжные издания какими-то цифровыми носителями. То есть все это было очень модно и востребовано. И поняв, что, наверное, сейчас самый удачный момент для того, чтобы сделать своему издателю такое предложение, я и сказал, давайте, там издатель, который издавал мои комиксы, предложил, давайте попробуем сделать что-нибудь в области компьютерных игр. И это предложение было встречено с пониманием. Donc ce qui m'intéressait en fait, c'est de trouver un nouveau moyen d'expression. Donc mon problème c'était que le jeu vidéo n'était pas comme l'édition de bande dessinée, c'était une vraie industrie et il fallait que je me glisse dans un problème industriel tout en gardant tous les aspects de la création, justement de ne pas rentrer dans un système qui a fait tout ce qu'on connaît dans le jeu vidéo, des jeux plutôt de bagarre, des jeux de stratégie, etc. Moi, ce que je voulais, c'était pouvoir imposer le fait de raconter l'histoire dans le monde du jeu vidéo. Поскольку я все-таки комиксист, и для комиксиста самое главное качество – это умение и любовь рассказывать какие-то истории, поэтому это тот самый аспект, который меня больше всего привлекал и в создании компьютерных игр. Меня интересовала именно история. Раньше подобного рода игры называли приключенческими, просто так и называли приключенческие компьютерные игры, чтобы их как-то отличить от игр другого типа, от стратегий и так далее. И вообще все, что было связано с технологией, с какими-то стратегическими играми, связанными с драками, убийствами и так далее, меня это мало привлекало. Мне было интересно именно художественная сторона вопроса, повествовательная. Мне было любопытно посмотреть, как рассказывание истории будет реализовываться не с помощью рисунков обычных на бумаге, как это происходит в комиксах, а с помощью компьютерных изображений. Donc j'ai commencé, alors historiquement j'ai fait un premier jeu qui s'appelait La Mer Zone, auquel personne ne croyait, et qui a miraculeusement été un succès commercial. Et c'est comme ça que j'ai pu faire, après ça, d'autres jeux vidéo comme Siberia. Моей первой компьютерной игрой стала игра Мирзона. В то время в нее абсолютно никто не верил, все были уверены, что это ни к чему не приведет. Однако
Игра стала чрезвычайно популярной и была продана в огромном количестве экземпляров, и это мне позволило продолжать свою деятельность в качестве дизайнера-разработчика компьютерных игр, в том числе это вылилось в создание игры Сибирь. Et pendant une quinzaine d'années, donc depuis les années 90 jusqu'à aujourd'hui, en créant même ma propre société de production de jeux vidéo, j'ai essayé justement d'imposer ce système de création dans le jeu vidéo avec des bonheurs divers parce que je suis à moitié parvenu seulement parce que l'industrie du jeu vidéo était basée avant tout sur une espèce de course en avant de la technologie et que c'était un argument économique de vente justement de toujours aller en avant avec la technologie au détriment de la création. Donc ça n'a pas été une chose facile, mais bizarrement il y a un retour des choses aujourd'hui dans la mesure où la bande dessinée que j'avais quittée il y a quelques années revient un petit peu dans le sillage du jeu vidéo en proposant la bande dessinée numérique qui voudrait être une espèce de mélange entre les deux. Однако, чем больше я входил в мир производства компьютерных игр, тем больше я убеждался, что почти все продюсеры и производители компьютерных игр прежде всего стараются развивать технологическую сторону игры. Вот эта погоня за технологией в ущерб творческой составляющей, она мне была неинтересна, мало привлекательна, поэтому я старался с самого начала, где-то примерно с середины 90-х, конца 90-х годов, когда я уже стал серьезно заниматься, подумывать о том, чтобы начать делать свои компьютерные игры, я создал собственную продюсерскую компанию, потому что меня в играх привлекала именно повествовательная, нарративная составляющая, которая абсолютно или почти не интересовала крупных производителей. Для них было гораздо важнее именно финансовая сторона вопроса, им было важно быстро и выгодно продать свою игру, и они считали, что наилучшим образом они это сделают с помощью технологических наворотов и максимального ускорения процесса, а не с изобразительно-художественной помощью. En fait, donc, ce qui m'intéressait dans tous ces jeux vidéo, que ce soit le premier d'Amazon ou le Siberia ou Paradise ou les autres, c'est avant tout de recréer une espèce de topographie imaginaire, c'est-à-dire de m'inventer des mondes et des pays imaginaires très inspirés évidemment du monde réel, mais dans lequel je pouvais recréer grâce à l'image de synthèse un peu tout ce dont je rêvais. Parce que là, pour moi, l'image de synthèse, ça a été comme une espèce de coup de foudre. Quand j'ai vu les premiers films en image de synthèse, comme Jurassic Park par exemple, pour moi ça a été Jurassic Park. Pour moi c'était un coup de foudre, et c'est cette technologie d'image de synthèse qui permet de rendre vraisemblables toutes sortes de choses, des animaux, des paysages, des villes, etc., qui m'a inspiré et qui m'a aidé à imaginer les jeux vidéo. Мне, в принципе, более всего было в каждой своей игре, будь то Сибирь, Амазон или Paradise, мне прежде всего было интересно создать некий мир. Именно такую задачу я себе ставил. Мне нужно было придумать какой-то мир, который был бы одновременно вымышленным, то есть все бы сразу понимали, что этого мира в таком виде не существует, но в то же время, чтобы он был максимально приближен к той или иной реальности. То есть, чтобы он обладал схожестью с реальностью, но при этом от нее существенно отличался. То есть мне был интересен именно такой синтетический подход, и так, чтобы этот синтез реального и вымышленного был абсолютно органичным. Когда я, например, увидел первые фильмы, которые были сделаны вот в такой идеологии, в такой технике, как, например, «Парк юрского периода», я понял, что это именно то самое направление, которое требуется развивать и в компьютерных играх, во всяком случае в том понимании, которое у меня существует, и я старался именно в каждой своей игре добиться вот этого идеального синтеза вымышленного, то есть абсолютно очевидно несуществующего в реальности, но в то же время, чтобы оно напоминало реальность и однозначно помещало вот эту вымышленную реальность в какую-то из реальностей существующих или существовавших. Donc ce que je vous disais, c'est que j'ai
premier monde que j'imaginais était plutôt l'Amérique du Sud, et ça vous a pas échappé, les deuxièmes concernaient plutôt la Sibérie, parce que pour moi, donc je voulais recréer en fait une espèce de 20e siècle onirique. Je voulais recomposer ce que j'imaginais être pour moi le 20e siècle à l'aube du 21e. Je voulais recomposer tout ça en le symbolisant par les villes que l'héroïne de Sibéria traverse. Et cette histoire se termine de fait en Sibérie. Et donc c'est pour ça que, grâce justement à cette magnifique image de synthèse, j'ai pu reconstituer des villes qui ressemblaient très fort à des villes Art Nouveau, par exemple, du style de certaines maisons de Moscou d'ailleurs, et puis par des villes qui étaient très influencées par l'art déco. Et chaque fois j'essayais de symboliser ça, ça symbolise une décennie du XXe siècle. Donc le premier monde de Sibéria c'était 1900, le deuxième c'était 1930, et ainsi de suite. Et pour moi, la Sibérie qui a donné son nom au jeu était le pays le plus exotique possible au monde. Alors, en tout cas à l'époque, parce que c'était le pays le plus inconnu. De France, on pouvait aller à peu près partout dans le monde, en Amérique du Sud, en Alaska, en Antarctique, mais on ne pouvait pas aller en Sibérie. Donc pour moi, c'était un pays rêvé. И c'est comme ça que j'ai imaginé petit à petit Sibéria. И первый такой вот параллельный мир, который я придумал в игре Амерзон, он был связан скорее с южными декорациями южного климата, южных стран. Сибирь, как вы понимаете, она более ориентирована именно на северное декоративное отражение. И вообще север меня всегда привлекал, но Сибирь, вот та самая реальная Сибирь, на самом деле, почему именно ее я выбрал в качестве конечного пункта вот этого квеста героини, потому что, как мне кажется, Сибирь это самое таинственное место на Земле, потому что французы могут путешествовать по всему миру довольно свободно, они могут поехать сегодня в Латинскую Америку, завтра на Аляску, послезавтра в Антарктиду, а в Сибирь они, в общем, гораздо сложнее попасть. И вот эта вот загадочность и закрытость этой огромнейшей территории, мне кажется, чрезвычайно привлекательна. Вообще же в игре Сибирь как таковой, сама эта игра это некие мое отражение 20 века и мой такой трибют 20 веку, потому что каждый из городов, в которых проходит действие Сибири, куда попадает героиня, он отражает ту или иную эпоху в архитектурной эволюции Европы. Например, один из городов, он чем-то напоминает и выполнен в стилистике Ар-Нуво, то есть это где-то 1900-е годы, и городов, в которых доминирует стиль Ар-Нуво. Другой город, он как бы списан с таких воображаемых, с реальных городов, выполненных более в стиле Ар-Деко, то есть это где-то уже ближе к 30-м годам. Дальше появляется стиль, схожий с советским конструктивизмом, и в итоге все приключение, оно упирается вот в эту самую Сибирь, таинственную гигантскую территорию, и которая в итоге дала название самой игре. En fait, donc, je n'ai pas eu l'impression, en faisant du jeu vidéo, de changer de métier. C'est toujours le même métier que la bande dessinée, c'est-à-dire raconter des histoires avec des images. Simplement, au lieu d'être tout seul à sa table de travail dans son atelier pour dessiner, c'était un travail avec une centaine de personnes. Donc j'ai dû changer quand même ma manière de travailler du tout au tout. En fait, et donc ça, les dessins que vous voyez en ce moment, par exemple, c'est les premiers dessins que je fais et que je donne aux infographistes pour qu'ils les transforment en images de synthèse. Donc j'ai dessiné beaucoup de décors comme ça de manière tout à fait traditionnelle pour après ça les donner à toute l'équipe d'infographistes qui transformaient ça en numérique, en image de synthèse. На самом деле, когда меня часто спрашивают о том, что почему вы сменили профессию, из комиксистов перешли в разработчики игр, на самом деле я не менял ничего в своем подходе, потому что и там для меня самым главным является рассказывание истории, придумывание некого мира. Меняется скорее инструментарий и способ реализации идеи. Работа комиксиста – это работа одиночки. Ты делаешь ее один у себя в комнате, практически не отрываясь от стола. Работа с
компьютерной игрой, это работа в огромном коллективе, с сотней или более человек, это просто иной способ реализации твоих идей. Например, для Сибири, вот вы видите, сейчас идет слайд-шоу картинок, которые я сам рисовал руками, точно так же, как я рисую картинки для комиксов. И я для того, чтобы реализовать идею, графическую идею Сибири, я сделал огромное количество вот таких рисунков, которые вы видели, но сейчас их тут, правда, нет. После чего передавал их уже компьютерным специалистам, которые переводили это в цифру. Donc le travail, c'était à la fois un travail de storyboarder, un travail d'illustrateur, un travail de scénariste, de game designer, de dialoguiste. Il y a tous ces métiers qui ressemblent assez au métier du cinéma que j'ai dû aborder d'une manière totalement différente. Donc c'est vraiment, à ce moment-là, ça a changé beaucoup par rapport à la bande dessinée, par exemple, où on peut tout dominer tout seul. C'était chaque fois, je me greffais sur un groupe de personnes, de 5 ou 10 personnes, qui travaillaient sur un sujet précis. Donc je travaillais d'abord avec les illustrateurs, puis avec les infographiques, puis avec les dialoguistes, puis avec les game designers et ainsi de suite. Еще одно отличие в работе комиксиста и разработчика графики компьютерных игр состоит в том, что и там, в принципе, автор в одном лице представляет из себя самые разные профессии. Он одновременно и сценарист, и создатель диалогов, и художник, и график, и зачастую цветовик. И все эти профессии художник комикса воплощает самостоятельно лично. В компьютерной игре это невозможно, потому что, хотя в принципе я делаю все то же самое на уровне идеи, но на уровне реализации, выработав идею сценария, я передаю эту идею сценаристам. Написав какие-то диалоги, я передаю их профессиональным диалогистам. Если речь идет об изображении, я, опять-таки, сделав вот такие наброски, я работаю с специалистами по компьютерной графике и так далее, и так далее. То есть каждый следующий этап работы, который в комиксах я делаю сам, здесь я должен правильно объяснить и той команде специалистов, которые будут дальше доводить его до уже конечного образца. Может быть, вопросы какие-то есть вот по этой части? У меня такой вопрос, точнее два вопроса, давайте я сразу задам, чтобы больше не возвращаться. Я найду. Не могли бы вы пояснить, ваша продюсерская компания, она выступает в качестве дистрибутора, в качестве заказчика, то есть она сама эти игры распространяет своим брендом, или же выступает в качестве подрядчика в какой-то большой компании? И второй вопрос совершенно другого свойства. Что изменилось и изменилось ли что-нибудь с приходом планшетника, с приходом iPad? Спасибо. Deux questions différentes. La première, vous parlez de votre compagnie de jeux. Est-ce que c'est elle la même qui s'occupait de la distribution? Pour faire la distribution, vous êtes obligé de faire partie d'une compagnie plus grande. Alors, il y a eu les deux modèles, c'est-à-dire que j'ai d'abord travaillé pour une compagnie qui était elle-même distributrice des jeux, en tout cas pour la France et les pays d'Europe de l'Ouest. Et après ça, j'ai créé ma propre compagnie, mais qui était uniquement destinée à la création du jeu, à son développement, mais pas du tout à la commercialisation. Я, в общем, испытал обе формулы деятельности. Начинал я свою работу в области компьютерных игр в компании, которая занималась как разработкой, так и дистрибуцией. Когда же я основал собственную компанию, она занималась исключительно креативной частью деятельности и не имела ни малейшего отношения к коммерциализации продукта. Et donc, par exemple, Siberia était distribué par un distributeur russe. И Сибирь в том числе получил дистрибуцию в России, которой занимался российский дистрибьютор. Второй вопрос. Что изменилось с появлением iPad?
l'apparition des iPads, ça a changé le procédé. Oui. Bon, de toute façon, je pense que les distributions futures ne se feront plus que par Internet. Il n'y aura plus d'objets, il n'y aura plus de CD, très peu, uniquement pour les gens qui sont vraiment attachés à ça, mais tous les jeux vont être commercialisés en téléchargement. Да, конечно, появление iPad очень сильно изменило фокус направления деятельности, потому что я абсолютно убежден, что со временем физический носитель цифрового продукта будет исчезать. То есть диск как таковой исчезнет. Все распространение, вся дистрибуция будет так или иначе связана с безматериальной передачей, скажем так, изображений. Donc par exemple, Siberia 3, je crois, il y aura très peu d'objets. Например, что касается Сибири 3, я почти уверен, что физических носителей будет крайне мало в ее дистрибуции. Les autres jeux ont été donc réadaptés pour les tablettes, entre autres iPad, mais je ne suis pas tellement satisfait du résultat parce que on voyage avec le doigt sur l'écran et ça n'a pas du tout le même intérêt qu'avec la souris sur l'ordinateur. On ne cherche pas de la même manière, on n'appréhende pas les choses de la même manière. Что же касается предыдущих игр, да, была сделана их адаптация под планшет, под iPad, но я был абсолютно не удовлетворен тем, как это было сделано, потому что навигация с помощью тыкания пальца в экран, она принципиально отличается от навигации с помощью мыши, и вот этот интерактивный момент, мне кажется, он резко меняется от взаимодействия игрока с планшетом, и мне это не понравилось. То, как это было сделано и реализовано для iPad. De toute façon, je pense qu'il y a des jeux qui sont faits pour l'ordinateur, il y a des jeux qui sont faits pour les consoles, il y a des jeux qu'il faut regarder de près, il y a des jeux qu'il vaut mieux jouer de loin, assis dans son fauteuil en regardant sa télévision. Il y a des jeux qu'on peut jouer sur les toutes petites consoles, tout ça dépend très fort de la nature du jeu. На самом деле, мне кажется, что технические средства, на которых играются те или иные игры, они зависят от сути содержания игры. Есть игры, которые созданы для игры с компьютера, есть игры, которые созданы для игры с консоли, есть игры, которые необходимо играть на зарядном удалении от экрана, сидя, например, у себя в кресле, а есть те, которые специально рассчитаны на маленький экран, на точечную навигацию, на то, что находится непосредственно у тебя перед глазами. Так что выбор вот этого саппорта, он во многом диктуется типом и игры и предназначением ее. Еще вопрос? BD, et ARGCI, éditeur qui nous ont trouvé une compagnie de production et de distribution. C'était nous-mêmes qui cherchions quelques-uns qui ont pris cette charge de Alors le premier jeu vidéo a été d'abord financé par mon éditeur de bande dessinée qui croyait que c'était intéressant pour lui de faire ça. C'était une époque où tous les éditeurs de bande dessinée cherchaient à faire par exemple du dessin animé de manière simple, par l'ordinateur. Ils croyaient que l'ordinateur allait permettre de faire du dessin animé très rapidement. Mais c'était dans les années 90 et il faudra attendre à peu près 20 ans pour que ça se réalise. Donc les gens, quand ils envisagent une nouvelle technologie, ils jouent un petit peu au devin et ils ne savent pas quand cette technologie va aboutir à quelque chose de pratique commercialement. Donc mon éditeur, il croyait un petit peu au Père Noël. Et il m'a fait confiance. Et il a commencé à financer le premier jeu, La Merzo. Mais après, c'est des vrais éditeurs de jeux vidéo qui ont pris le relais parce que éditeur de bande dessinée, éditeur de jeux vidéo, c'est pas le même métier.
la bande dessinée, ça ne coûte pas très cher à éditer. Le jeu vidéo, c'est beaucoup d'argent. Et donc, un éditeur qui est habitué à éditer beaucoup de choses pas chères a beaucoup de mal à changer et à éditer peu de choses très chères. Что касается первой игры, Амерзона, то ее действительно целиком и полностью профинансировал мой издатель, который издавал мои комиксы. На тот момент, а это было середина 90-х годов, почти все комиксные издатели считали, что было бы неплохо сопровождать какие-то свои основные серии маленькими мультфильмами, сделанными на компьютере, потому что они считали, что это очень просто, быстро и дешево. И все, что было связано с развитием цифровых саппортов, в то время было чрезвычайно популярно, модно, и издатель полностью взял на себя финансовую сторону в разработке самой первой игры Амерзона. Но потом мне пришлось все-таки искать профессиональных издателей видеоигр, потому что это совершенно разные виды издательской деятельности. Комикс это достаточно дешевая издательская деятельность, и для компании, которая привыкла издавать чего-то много, но достаточно дешево, то есть на производство комикса издатель тратит не так много денег, вряд ли переключиться, а если переключиться, то это явно не понравится, на производство издания чего-то в небольшом количестве, но очень дорогого. Поэтому мне пришлось найти специализированного издателя. C'est l'éditeur. C'est moi, avec mon éditeur, qui, à un moment donné, on s'est dit, bon, il faut trouver des gens plus spécialisés que nous. En fait, quand j'ai commencé à faire du jeu vidéo, c'est une époque où personne ne savait bien où il allait dans ce domaine. On allait un petit peu à tâtons, comme encore aujourd'hui d'ailleurs. On essaie d'imaginer ce que va être demain d'un point de vue technologique, numérique, mais on se trompe très très souvent. Il y a des tas de technologies, de voix comme ça, d'édition, qu'on croit être des choses magnifiques et qui ne voient jamais le jour parce qu'il y a un petit détail qui fait que, voilà, ça ne marche pas. И когда мы с моим комиксным издателем Кастерманом поняли, что дальше, наверное, будет трудно заниматься работой над компьютерными играми именно в рамках этого же издательства, вместе собрались и подумали, что надо найти кого-то другого. Это действительно комиксный издатель порекомендовал продюсерскую компанию, которая занималась производством видеоигр. Вообще, вся деятельность в разработке видеоигр и тогда, и сейчас, это в некотором смысле метание на ощупь в потьмах, потому что никогда не знаешь, к чему это приведет. Иногда вдруг кажется, что вот-вот мы коснулись чего-то выдающегося, сейчас будет просто все замечательно, разработали прекрасный проект, и тут все опирается в какую-то крохотную маленькую деталь, которая не позволяет этот проект реализовать вообще. Но на тот момент перехода от первой компьютерной игры к другой, именно мой издатель, в общем, повел себя как настоящий Дед Мороз, в общем, все сделал для меня так, чтобы я мог продолжать работу над компьютерными играми. Je vois qu'il n'y a personne aujourd'hui qui peut dire, par exemple, ce que va devenir la bande dessinée, ce que va devenir le jeu vidéo, comment va évoluer Internet et des choses comme ça. Il y a moi, je me rappelle d'une rencontre que j'avais faite avec un directeur d'une grosse firme d'appareils, de télévision, de choses comme ça. Et ces grosses entreprises, justement, cherchent à savoir de quoi sera fait demain en termes de technologie. Qu'est-ce qu'on va faire? Et il racontait toujours l'histoire de l'écran souple. Vous savez, on peut maintenant, technologiquement, on peut regarder la télévision sur un écran souple. Et l'historique de ça, et pourquoi aujourd'hui on n'a pas encore cet écran souple, c'est parce que la première idée, c'était de dire, c'était au Japon. Et la première idée, c'était de dire, les Japonais sont très serrés dans le métro. Ils ne peuvent plus ouvrir leur journal comme dans le temps. Nous allons inventer quelque chose qui leur permet de lire le journal tout en ne devant pas ouvrir les bras et gêner leurs voisins. Et ils ont inventé la tablette numérique. Et la semaine d'après, il y a un de leurs ingénieurs qui est venu et dit, j'ai inventé bien mieux que la tablette numérique, et c'était l'écran souple.
Et il a dit, voilà comment ça marche, ça apparaît sur l'écran, mais on peut le déplier comme un journal. Et tous les directeurs d'entreprise disent, nous ne voulons plus de ça déplier comme un journal, nous voulons des choses toutes petites. Et donc l'écran souple n'a pas vu le jour pendant des années à cause de ça. Et il y a comme ça des tas de technologies qui n'ont pas vu le jour parce qu'il y avait un petit problème de vie de tous les jours. C'est la même chose, on pouvait à un moment donné jouer avec des casques sur la tête. On était enfermé dans son monde. On était tellement enfermé dans son monde qu'on ne voyait plus son voisin, qu'on était à la merci de n'importe quel événement extérieur sans s'en rendre compte. Et c'est pour ça que ça n'a pas vu non plus le jour. Et il y a comme ça des tas de technologies qui n'ont pas vu ou qui ne verront jamais le jour parce qu'il y a un petit détail qui fait que ça ne va pas. Вообще предсказывать, как что будет развиваться, будь то видеоигры, комиксы, это все что угодно, практически невозможно. Никогда не знаешь, куда все повернет, потому что обязательно возникнет какая-то крохотная деталь, от которой этот проект замечательный и со всех точек зрения вдруг споткнется и развития не получит. Например, вот такой простой пример, касающийся гибких экранов. Естественно, впервые такая идея в голову пришла японцам, и основывалась она на том, что у японцев стало настолько много, а территории у них как было мало, так и осталось, что теснота в метро и в транспорте уже не позволяла людям читать газеты. Они просто не могли руки развернуть, разложить газету. И возник вопрос о том, что неплохо бы, наверное, создать гибкий экран, который можно сворачивать, разворачивать трубочкой, на котором бы появлялись электронные статьи, книги, все что угодно. Но долго не могли найти технологический подход к этому делу. И пока думали, вдруг изобрели планшет. Изобрели планшет, крохотный, маленький, вопрос сам собой решился. Однако спустя некоторое время пришел изобретатель, сказал, а вот я наконец изобрел гибкий экран, вот, смотрите, как он замечательно работает, его можно раскладывать, складывать, как угодно. А ему сказали, извините, но он уже не нужен, мы уже все решили, вот есть планшеты, маленький, текст появляется, все нормально и компактно, нам ваш экран уже не нужен. Так что вот такой вроде бы интересный и захватывающий проект оказался не нужен из-за такой маленькой детали, как он просто занимает место, этот девайс. Второй пример, который кажется чрезвычайно интересным и многообещающим, но тем не менее не нашедший серьезного развития и уступивший дорогу другим технологиям, это шлемы для компьютерных игр. Одно время это было чрезвычайно модно, и футуристы очень любили это изображать, как человек одевает себе на голову шлем, полностью погружается во вселенную игры и получает ни с чем не сравнимые ощущения от игры. Однако быстро выяснилось, что надев на себя такой шлем, человек настолько изолируется от жизни, уже не видит ни окружающих, ни близких, ничего, что просто теряет смысл сама жизнь. И этот проект тоже не нашел того развития, на которое изначально он был рассчитан. Поэтому любые предсказания в сфере того, куда качнется технология, что станет актуальным спустя какое-то время, а что наоборот зайдет в тупик, практически невозможно. Это все равно, что гадать на кофейной гуще. Et c'est lui qui décide. C'est là. Acteur. Ça c'est le joueur. Et comment l'auteur, le scénariste gère cette interprétation de l'acteur dans les mouvements du scénario. Donc c'était en fait, c'est une question importante parce que c'était le problème majeur. C'est vrai que jusqu'à présent, toutes les formes d'écriture, que ce soit la bande dessinée, la littérature ou le théâtre, le cinéma, on impose un rythme aux joueurs ou aux lecteurs. Le pire, c'est le cinéma, le théâtre, où on est soit assis,
on ne peut pas bouger parce qu'il y a un voisin à gauche et à droite, et les acteurs imposent un rythme particulier, ce qui permet de générer de l'émotion. Parce que par exemple, tous les acteurs comiques, disent toujours, faire rire une salle, c'est une affaire de secondes. C'est vraiment, une fois on fait rire, une fois on peut pas rire. Parce que, à une seconde près, ça tombe mal et la salle ne rit pas. Donc, l'émotion doit être extrêmement limitée. Mais dans le jeu vidéo, c'est tout le contraire. Dans le jeu vidéo, on a une entière liberté de se balader à son rythme, d'arrêter la dramaturgie, de la reprendre quand on veut. Donc on ne peut pas imposer aux joueurs une progression comme ça dramatique qui fait qu'à un moment donné, ils rient ou ils pleurent. On essaye de faire dans toutes les formes de moyens d'expression, soit au cinéma ou dans la littérature, il faut que le lecteur, le spectateur rit ou pleure. Et donc pour ça, dans le jeu vidéo, moi j'ai recours aux scènes cinématiques, qui sont des scènes de cinéma, dans lesquelles j'impose moi-même le rythme au joueur. Et le restant du temps, c'est une affaire de balade, et donc c'est plutôt une affaire de contemplation. Ce qui est intéressant là, c'est d'entrer dans le décor. C'est ça qui est intéressant dans le jeu vidéo comme Siberia ou un autre, c'est que le lecteur peut sauter à pieds joints dans le décor et se balader dans le décor. Et ça, c'est magique. C'est ce que tout le monde a toujours rêvé de faire au cinéma. Ça crée une autre forme d'ambiance, mais ça ne crée pas de rythme. Mais il faut accepter. Il faut accepter que le rythme n'est pas là. C'est une affaire de balade, ce n'est pas une affaire de dramaturgie au sens classique du terme. Sauf qu'on a recours aux scènes cinématiques. На самом деле вопрос действительно чрезвычайно важный, если не сказать ключевой. Потому что управление ритмом – это вообще один из важнейших вопросов в любом творчестве, будь то литература, комиксы, кинематограф, театр. Везде это первостепенное значение придается именно заданию ритма повествованию. Крайней формы это, естественно, понимает в кинематографе, чуть меньше, может быть, в театре. В кино это настолько важно четко рассчитать ритм повествования, что если ты чуть-чуть ошибся, хотя бы на несколько секунд, все может закончиться плачевно, потому что основа любого искусства – это провоцирование тех или иных эмоций, причем в тот момент, который нужен автору. Например, в кино, если ты хочешь, чтобы зал засмеялся, ты должен точно знать, в какой момент нужно ввести эпизод, который вызовет смех. Если ты чуть-чуть ошибся, хотя бы на несколько секунд, смех может и не состояться. То же самое и для того, чтобы вызвать слезы. То есть хронометраж и тайминг должны быть доведены до совершенства, что мы видим в современном кинематографе. Те же самые задачи ставит себе режиссер в театре, те же самые задачи ставит себе и комиксист. А вот разработчик и создатель компьютерных игр такие задачи перед собой поставить хотел бы, но не может, потому что действительно ритмом управляет не он. Ритмом управляет тот человек, который в эту игру играет. И это уже ты либо принимаешь, либо не принимаешь. Если уж ты это принимаешь, ты должен подчиниться тем законам, которые диктуются самим жанром. Однако, поскольку всем авторам хочется как-то задать свое видение потребителю, то я для этого придумал внедрение вот таких кинематографических вставок. Это мой способ управлять ритмом истории. Каждая кинематографическая вставка, она уже рассчитана и продумана мной, и она волей-неволей она является таким, визуальной концентрацией внимания игрока, и уже не он сам владеет этим ритмом, а я ему его предлагаю. Потом он нажимает кнопку и вновь начинает становиться полным хозяином ритма. Поэтому мне кажется, что единственный способ для создателя компьютерных игр это подчиниться этому закону. Единственное, что ты можешь, естественно, создать свою некую вселенную и дать возможность читателю в нее, игроку в данном случае, в нее просто погрузиться. Мне кажется, в этом и есть самое интересное. Не имея возможности управлять ритмом действия, ты даешь возможность игроку путешествовать по твоему миру, по миру, придуманному тобой, но с той скоростью и с тем ритмом, который он выбирает сам. Мне очень нравится персонажи, было бы интересно узнать, были ли какие-то прототипы или о процессе создания, как они менялись, как они
над ними работали? C'était le personnage du Sibéria dans la vie réelle. Et la deuxième partie de la question, est-ce que le personnage évolue au fur et à mesure de travail sur le jeu? Alors, ils n'ont pas vraiment. Évidemment, quand je crée un personnage pour Siberia, c'est évident que j'essaie de m'imaginer ce qui pourrait être dans la vie réelle. Et il y a des personnages emblématiques qui, en fait, sont le résumé d'un certain type de personnages, de rôle social, où c'est des scientifiques, c'est des dictateurs, c'est un résumé général de ce que je m'imagine être telle ou telle fonction sociale. Puis il y a des personnages comme Kate Walker, le personnage principal, qui elle, j'imagine qu'elle évolue. C'est-à-dire qu'au début de Siberia, c'est une femme très correcte, une avocate new-yorkaise qui ne pense qu'à son boulot, qui vient remplir une tâche précise en Europe, qui vient racheter une usine et qui pense qu'à rentrer immédiatement après chez elle, qui ne veut s'embarrasser de rien dans le village où elle va se rendre, et qui petit à petit, au fur et à mesure de l'histoire, lâche un peu prise. C'est-à-dire elle devient de plus en plus, elle doute de plus en plus de ce qu'elle est en train de faire, de son boulot d'avocate, et elle abandonne petit à petit son monde précédent, ce monde tout fait avec un destin tout tracé de fille à New York pour suivre l'aventure de Siberia à travers toute l'Europe. Et de plus en plus, elle abandonne son passé pour aller comme ça vers l'aventure. En fait, elle quitte la sécurité pour l'aventure. C'est un peu le trajet psychologique de Kate Walker. Et le prototype, il n'y en a pas des personnages. Oui, il y a des archétypes. Personne de votre... de mon entourage. Что касается прототипов, из реальных людей, из окружения таких нет. А что касается второй части вопроса о том, насколько развиваются те или иные персонажи и истории, зависит от того, какие персонажи. Изрядная часть персонажей игры на самом деле представляют из себя некое такое резюме какого-то социального типа, который всем известен. Например, ученый, сумасшедший ученый или диктатор, который полностью подпадает под то видение данного социального типа, который у нас присутствует. Поэтому, естественно, в создании и разработке таких персонажей масочных необходимо отталкиваться от каких-то доминирующих стереотипов относительно его. Что же касается главной героини, Кейт Уолкер, мне кажется, что она как раз-таки переживает очень серьезную эволюцию в ходе игры. В самом начале она успешная нью-йоркская адвокат, которая прекрасно себя ощущает в этом качестве, но волей судьбы, оказавшись погруженный в этот необычный квест, она постепенно отказывается от образа жизни, образа мыслей успешной нью-йоркской девушки, у которой вся судьба расписана, уже она все точно знает, что она будет делать через год, через несколько лет, для того, чтобы с головой ринуться в какое-то совершенно непонятное приключение, которое неизвестно, куда ее заведет. То есть, таким образом, она отказывается от хорошо защищенного, социально прочного настоящего в пользу абсолютно туманного, не сулящего ничего хорошего будущего. Было ли желание создать игру уже по готовым комиксам? Вы реализовались ранее? По готовым, уже бывшим. Да, по... Так они были сделаны. Ладно, я Я не знаю название, но... On a fait le contraire, c'est-à-dire que j'ai imaginé à un moment donné faire parallèlement des jeux et la bande dessinée qui correspond. D'ailleurs, je peux vous montrer quelque chose. Je vous montre quelque chose que j'ai déjà montré hier. Mais... Parallèle ? Oui.
Тут книжки, кстати, тоже. И я бы, наверное, сказал, что был создание параллельного проекта, когда одновременно было задумано разветвление деятельности, скажем так, технологической реализации одного и того же сюжетной идеи, одного и того же сценария, с одной стороны с помощью комикса, с другой стороны с помощью компьютерной игры. Пока там у нас только идет, я скажу, что речь идет о проекте Paradise. Книжечка там вот стоит, в принципе, я думаю, что ее можно полистать. Сейчас вот Бенуа найдет видеоряд, связанный с игрой и комиксом Paradise. И пока от себя добавлю, что речь идет о вымышленной Африке. Дело происходит в некой параллельной африканской действительности, и главная героиня девушка молодая, которая неминуемо движется судьбой навстречу своим отцом-диктатором. Donc, pour vous montrer ça, en fait, donc il y a un des jeux vidéo qui s'appelait Paradise, a été à la fois créé en bande dessinée et en jeu vidéo. Et donc, ça, c'est un peu toutes les étapes qui ont mené à ça. Donc, dans une première étape, je réalisais des illustrations à la fois pour le jeu vidéo et pour la bande dessinée. Вот этот проект решался параллельно. Одновременно одни и те же иллюстрации служили материалом для разработки и рисования комикса и для разработки и рисования компьютерной игры. Mais donc c'est quand même deux mondes différents et donc il fallait adapter les choses. Alors, comme c'était une scène cinématique, donc il y avait un storyboard. И поскольку технология процессов двух принципиально различна, нужно было хорошенько подумать, как реализовывать один и тот же исходный материал для таких разных видов деятельности, как комикс и компьютерная игра. В данном случае спасало то, что то и другое имеет некий кинематографический подход, потому что в основе лежит именно в некотором смысле кинематографическое отражение действительности. Donc pour vous expliquer en deux mots, le storyboard indiquait que l'héroïne de l'histoire marchait dans un décor oriental, un chien à bois